Программы продюсерское агентство Music Drive. Нехай осяє священний вогонь Прометея нездоланне прагнення людини досягти високої мети. Це незмінне гасло загальнонаціональної програми Людина Року, яка вже в 16 те обирає кращих з кращих, тих, хто творить новітню історію України, працює на її позитивний імідж та авторитет у міжнародному співтоваристві Ті, хто сьогодні оказались на красній дорожці несомненно, очень много жизни, чтобы показать себя и свои достижения в стране, а еще получить награды за свои достижения. Тож говоримо про успіхи. Про його секрети про гроші і про здатність їх заробляти? Про мрії і про шляхи їх здійснення. Пойдемо посмотрим? Ходімо? Я бачу, ви весь такий знервований трошечки ви такий з и все таки такой веселый. Мы вас с тем, что церемония 16-го человека року уже закончилась. С какими для вас эмоциями? Что все вышло, что ожидали, и что все приехали, кого Ну, Вы правильно заметили, что у меня сейчас два чувства. Отход от волнения и приход чувства радости. Безусловно, я волнуюсь всегда. Я это говорю публично в эфир, потому что такие огромные церемонии, с таким огромным количеством известных людей, но невозможно делать без волнения. Волнение позади. Все удалось. Нам 16 лет. Совершеннолетие достигнуто. Ура! Я переполнен эмоциями, чувствами. Я благодарен всем, кто помогал. Я благодарен своим родным и близким, что выдержали. Я скромно благодарен своему организму, что не подвел. Вы знаете, много артистов, и мы тоже, вы решили, что Людиной Року 2012 мы называем самым вас. За то, что вы нашей стране даруете такую грандиозную церемонию нагороджения, выделяется лучших с лучших. Спасибо огромное за такое признание, но я говорил и буду говорить, что в программе, которую я придумал и которую я реализовал, я по определению не могу быть обладателем титула. Значит, вы придумаете какое-то что-то другое, да, и я с удовольствием в прямую эту награду. Расскажите о том, как вы шли к этому успеху к этой цели? Ну, вы знаете, 16 лет это огромный период времени, это пролетело вообще как, как кусочек жизни, но это пятая часть жизни, наверное, да? Очень многое изменилось, изменилась страна, изменились люди, изменились лауреаты, изменились приемы э, сценические, сценографические, поэтому пройден огромный путь, и меня переполняет чувство радости, и я понимаю, что это очень ответственно. Но сегодня все сложилось очень здорово и торжественно. сегодня на номинации «Людина року»? Ой, я сегодня награждала, ну, нельзя, наверное, об этом так много говорить, но я награждала свою подругу Наталью Королеву, и мне было очень приятно, потому что этот человек, которого я очень люблю, искренне восхищаюсь, она замечательный человек, я уже сказала, но она еще профессионал своего дела. И это именно та женщина, которая умеет дарить радость. Сьогодні вона отримала міжнародну премію у галузі культури та мистецтва. Україна її дуже не хоче відпускати і все ж таки вважає своєю. Ви можете Наталю назвати насправді видатною людиною для нашої країни. Да, потому что на просторах России она прославляет все равно нашу страну. Но мне бы хотелось, чтобы все-таки мы помнили о наших артистах, спортсменах, не только тогда, когда они становятся знаменитыми, интересными всему миру, когда они уезжают в другую страну, а когда а, Украина вкладывает в своих людей здесь и растит их в нашей стране, а не где-то там на других просторах, они становятся успешными и знаменитыми. какие цели вы изначально ставили для себя вот в детстве? Вы мечтали, что вы будете известной гимнасткой? Я никогда не мечтала о том, чтобы быть известной. У меня просто были цели стать чемпионкой. Сначала это были небольшие такие планки, да, выиграть чемпионат города, потом область, потом Украина. А когда я поняла, что я выполнила норматив мастера спорта международного класса, мне, а, мне захотелось большего. У меня появились силы и уверенность в том, что я могу выступать на чемпионатах мира, Европы. Ну и, конечно, мечта любого спортсмена – это Олимпийские игры, потому что они бывают раз в четыре года. И каждый спортсмен готовится к этому старту, ну, со с полной ответственностью. Что, в для вас означает эта награда? Ну, такая первая, наверное, награда моя, которую я получаю у тебя на родине. Эм, ну, приятно, могу сказать. Рівно 10 років тому а, ви отримали нагороду секс бомба, здається, 2002 року у номінації постель года 2002». У мене було дуже багато різних наград і таких і важливих. А, Поэтому ну как... а як взагалі часто в своєму житті ви чули такі компліменти? Чи вважаєте ви себе секс бомбою особисто? Да, главное правильно, чтобы муж э, чувствовал, что рядом с ним именно сест и именно бомба. А все остальное это так не важно. Наташа, <music> вы недавно участвовали в показе Валентина Юдашкина, который на 8 марта подарил свою новую коллекцию женщинам. Вы считаете себя заядлой модницей? Нет, ни в коем случае. Нет. Я вообще вне моды. Я совершенно не Не Следите. Я слежу, но я не являюсь модницей. Я э, люблю те вещи, которые мне удобны, комфортны. Они могут быть совершенно не модны, но зато мне они нравятся. А когда ходите э, в магазины выбирать себе одежду, вы одна или либо с кем-то, либо с подругой? Я люблю это делать одна, потому что ну как-то я лучше сосредотачиваюсь. Если вы решили, что успех всегда, всю жизнь будет идти рядом с вами? В возрасте пяти лет, когда я захотела быть балериной, желание было столь велико, что я была уверена, что смогу преодолеть все препятствия для того, чтобы прийти к своему успеху. Что очекуете ведь сегодняшнего вечера? Да прежде всего, общение с прекрасными людьми. У меня появилась возможность наслаждаться красивыми платьями, красивыми мужскими костюмами. И просто приятно бывать всегда в Украине, потому что это отчасти моя родина, и здесь живут очень хорошие люди и прекрасные друзья. говорят, что трудолюбие – это удел сильных. Гений – это один процент гениальности, 99 трудолюбия. Вы можете сказать о себе? Конечно, да. Я считаю, что вообще формула успеха заключается в сочетании таких качеств, как талант, безусловно, трудолюбие – это основное, конечно же, харизма, которая присуща немногим, ну и, знаете, такое качество, как могущество воли. Кого вы можете поставить в пример нынешнему поколению? Мою Плесецкую. что амбиции – это очень доброе. Другие говорят, что амбиции – это очень плохо. Амбицийная людина бескомпромиссна. Вы так считаете, амбиции – это доброе или это плохо? Амбиции – это это двигатель прогресса. Вы амбитная Очень. А вы? Да, хорошо. абсолютно. Сегодня такая грандиозная церемония. По каким бы вы критериям отбирали человека года? Естественно, человек, который отличился за этот год. А какими качествами должен обладать выдающийся человек? Он может обладать разными качествами. И хорошими, и плохими. прежде всего, это должен быть человек. Камалия, а вы что-то обожаете людиной? Ну, наверное, раз столько фотографов и внимания. Наверное, да. В Украине опера считается элитарным искусством. Как вы думаете, что можно сделать для того, чтобы опера стала более доступна здесь, чтобы люди начали ее больше ценить и ходить и посещать? Внимание должно быть к этому искусству раньше в Советском Союзе и Владимир Васильевич Сербицкий, и другие, и Ляшко, другие Ватченко, и Шевченко, и все ходили в театры. Хрущев обожал оперу, и Сталин, кстати. Сталин мог приехать в театр русской драмы, никто не знал. И там есть история театра, где написано этому театру, он своей рукой написал, подвластна вся мировая классика. Это были монстры, ком коммунисты, но они были очень образованные люди. Ну вот так сложилось. Я желаю, чтобы руководство и нашей страны они очень заняты но уделяли немножко больше времени ходили в театры и как бы поэтому было наверное тогда было бы внимание к этому искусству чуть побольше но есть очень много хороших певцов здесь на самом деле талантов у нас много много это земля ее головками вниз, а она прорастает, понимаешь? Ага. Вот так. Вы все время проводите за границей, не скучайте за Украиной. Конечно, скучаю. Сейчас поправлю волосики, сейчас это. Так, повтори вопрос. Скучаете ли вы за Украиной? Да что же, ну все равно не туда, ну, подожди, Дося. Хорошо. Ну, конечно, скучаю. Значит, два... Считайте, какими качествами должен обладать выдающийся человек в первую очередь? Это вопрос к выдающемуся человеку. А я считаю, что вы выдающийся человек. Это ваше личное мнение, а оно не соответствует моему. Мама говорила, я это последняя буква в алфавите. Понимаете, вот это мясокомбинат, я, цемент зовут я. Это в комедии. В жизни скромненько прийти в 10 утра в театр репетицию, снять ордена и медали, стать перед дирижером и спеть голосом, встать в 6 утра, распеться, а не рассказывать. Певцы, Утром не поют. Поют, поют в нормальных театрах, где и не потому, что там много платят, а потому что там невероятная ответственность. И никто орденок блесток на работу не приносит. Но так коротенько, немножко напряг. Будь ласка, кого ж ви вважаєте епохальними особистостями в історії українській і в історії світовій? Епохальною постаттю? Так. Епохальною. Ну, Шевченка вважаю. О, так. Так. так, так. так. А Якщо брати сучасних, то я поки що епохальних постатей в Україні не бачу. Відверто скажу. Так? Є постаті значущі. Знаковий, є дуже э, відомі в Україні і за межами України, але похальне це означало що людина розпочала якусь епоху, а такого епохи поки що Може, часом з часом з'явиться. Веніт Макарович, а кого в дійстві вам ставили в примір ваші родителі? Я рано позбувся батька. Мій батько загинув, коли мені було. Дев'ять років, і тому мені мати завжди ставила в приклад батька. Якими качествами довжен обладати видаючися чоловік? Якості такі, які сприймаються людьми, не може бути просто фантазія. От якщо люди сприймають постах, цінують її, прихиляються перед нею. Це значить, вона відповідає цим запитам, які хочуть бачити люди. Сьогодні говоримо про гроші, про рішучість, про успіх. Все, що стосується скажімо так церемонії людина року все, що потрібно для того, аби нею стати. Ви себе можете. назвать решающую людину, как быстро вы принимаете решение? Я очень быстро. Я, у меня, да, я силы быстрого реагирую. У меня реакция просто очень хорошая. И я люблю людей, которые стремительно принимают решения. Другой вопрос, что до этого надо, конечно, подумать, ну там, внутренне, или быть готовым, мобилизованным. Но само решение принимаю довольно быстро. Вы помогаете человеку в принятии решений? но иногда помогает, иногда да, в меня, знаете, щипает. А что бывает такое, что что-то вы вырешили, а потом раз и пожалковались? Что вы делаете в таком случае? Я, я хочу вам сказать честно и дать совет всем, что если, не дай бог, вы чего-то не так сделали, не, не стесняйтесь признавать свои ошибки. Во-первых, вам станет легче, во-вторых, к вам будут относиться. А самое главное, что вы можете оценить степень урона Да, і здійлать какой-то правильний вивод. Як вважаєте, в Україні багата, а велика кількість видатних особистостей? Якщо так, то хто? А, от на сьогоднішній день я, Маша, Валерій Валіван щекне. Я думаю, що Валерія Івановича теж треба до нас покликати. Мы да, заходят до нас в гости. Совершенно случайно оказался здесь. Мы, вы знаете, я вот заметила, что все успешные люди всегда улыбаются, позитивно настроены. Как вам удается всегда вылезти хорошо и настроиться на позитив? Вот Давай, именно потому, что мы позитивны, поэтому мы и успешны. Конечно, потому что когда вот так сидишь на диване, а, ничего, все, ничего не получается, ничего никогда не будет, все плохо. Как вывести себя из такого депрессивного состояния? Утром проснуться, вздохнуть воздух, посмотреть, что все здорово, живой и пошел. Если вы проснулись и вам не хочется идти на работу, откройте журнал Forbes и найдите там свою фамилию. Не нашли? Так нечего выпендриваться, встали и пошли на работу. Вам же боженька дал. А вот вы, вам, вам, дали, знаете, уникальное тело, фантастическую душу. Это только у вас есть, такого нет ни у кого. Вы что? Это уже счастье. Отдача. Все. Світньо відомий мільйонер Дональд Трамп він вважав, що цілеспрямована шкода своїй репутації це запорука успіху і заробляння грошей. Ви можете з ним погодитися? якщо є слієсвасті хорошого скандала. то это лучше, но если уже нет такого, можно и плохой скандал сделать. Я так считаю. Я считаю, что прошли те времена, когда черный пиар может э, дать плюс имиджу. Мне все-таки кажется, что люди должны э, говорить о тебе, ну что-то хорошее, а не просто ли. Ну когда-нибудь в жизни э, вредили своей репутации специально? Специально нет, случайно да. А что это был за случай? Не скажу. Сегодня грандиозное мероприятие Человек года. Что вы вкладываете в понятие выдающийся человек? Ну, смотря в какой области, потому что один человек не может захватить все области, да? Он может быть художником, может быть музыкантом, может быть философом, может быть спортсменом, да? я думаю человек года не только узко в своей специальности человек года должен быть вообще как личность надо учитывать эти факторы я думаю что человек года должен быть примером для народа у каждый в своей области Я знаю, что с альбом Альбом вы э, планируете записать это Штата, в Штатах. Почему не в Украине? Вы знаете, нет, не в Штатах. Я планирую записывать его в Украине. Просто в сведении мастеринг лучше делать в Америке, потому как это э, хорошо по звуку по итогу получается, и потому что это не так дорого, как казалось всем нам изначально. И потому что я люблю экспериментировать, а там э, есть на это возможность, есть люди, есть оборудование, которое позволяет это делать немного иным образом, нежели... Так было, если бы это происходило в нашей стране. Для вас 2011 год стал очень значимым, потому что у вас родилась доченька Евангелина. Что у нее сейчас происходит в жизни? Как она растет? Может, уже проявляет вокальные данные? у Евангелины вырос третий зубик вчера и Евангелина готовится к своему годику, который будет 9 апреля для нас это большое событие, потому что это первая такая большая дата и безусловно очень, очень трепетно, потому что мы столько всего прошли за этот год и считаем, что мы большие молодцы и, Я и, и буду... борцы Красковаты. мы хотим пригласить друзей, родственников и выпить за ее здоровье в одном из интервью вы сказали, что мужчина, который находится рядом с вами, постоянно проходит Какие-то испытания. Какие испытания проходит ваш муж? Но жить с женщиной-артисткой ⁇ это уже большое испытание, это правда. И если не понимать, что такое творчество и творческая среда, безусловно, выдержать такого человека очень сложно. Поэтому я считаю, что любой мужчина, который находится возле женщи, женщины-творческой, для него это, конечно, так нелегкий труд. Здравствуйте. здравствуйте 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 я знаю что скоро в украину вы приедете с мюзиклом расскажите пожалуйста что это будет за мюзикл Лю... и когда мюзикл это премьера мюзикла называется любовь и шпионаж про мата Харри. Угу. Угу. вот мата Хари играет лариса долина скоро будет 16 17 апреля милости просим приходите в зал октябрьский я вас лично приглашаю да? обеих будете там давать жару <свят> зрителям <свят> и артистам Какие цели вы для себя изначально ставили? Когда? Ну, вообще, в детстве. Никаких вообще не Никаких ставили. Вообще? И вырос вот бесцельно абсолютно. Я не верила. Не, правда, я серьезно говорю, у меня не было... Меня ну, никогда он никогда не думали, что великим актером. Ой, и... Боже, великим, это кто вам сказал? Великими становятся после смерти. Слава Богу, я жив еще. <свят> <свят> я, правда, никаких целей особых не ставил. У меня были простые цели. Сначала мячик получить. Нет, сначала воздушный шарик. Значит, потом уже мячик футбольный. Потом велосипед. Сначала школьник, потом орленок. Потом я научился... Гитара увидел. Гитара, вожделенная была мечта. Наконец-то она появилась. Одна, вторая, третья, четвертая. Потом я начал сниматься в кино. Потом я захотел стать артистом. Теперь я приехал на премию Человек-года. Стал Человеком-года Украины. Так что все началось воздушном шарика вашему сыну Ване сейчас как раз 14 лет если да. я не ошибаюсь вот вы переживаете какие-то периоды юношеского максимализма если да то как боретесь с этим я его отослал куда странно вообще тут не говорите никому он у меня испытательный срок сейчас проводит на острове да, вот в спартанских условиях. Дмитрий, вы называете себя человеком мира, но какую страну вам? Да. Но... я какой мир? Я вообще Извините. Человек. Какую страну вам больше всего нравится посещать? Где вы отдыхаете душой и телом? Вы, наверное, думаете, что я сейчас отвечу Украина. Как ни странно, действительно, вот до определенного возраста я отдыхал душой и телом в Одессе. Я просто работал там, снимался, по-моему, с по лет 17. И каждый год для меня вот просто был праздник. И это Украина. С годами, когда я стал старше, я стал уезжать подальше. Куда? На острова. Я вот все про острова вам, да, намекаю. Да, потому что зимой тепло только на островах. Говорят, целься в Луну. Даже если промахнешься, все равно окажешься среди звезд. Помните, зірки чекають на вас. Щасти вам. До свидания. Партнер программы ⁇ Продюсерское агентство Music Драйв».